Сегодня хочу рассказать про одно из лучших народных средств против кашля. Это у нас черная редька и мед. Берем редьку, делаем вот такое углубление небольшое и туда заливаем мед. Когда мы мед зальем, ставим на 8 часов примерно. Редька отдаст сок, и после этого по чайной ложечке мы употребляем за полчаса до еды. Соответственно, редька с медом — это и детокс, и очищение сосудов, и крови, и от запоров великолепное средство. Ну и само собой от кашля. Замечательно. Когда мед сюда залили, и его выпили вместе с соком, вы делаете надрез еще побольше и опять заливаете медом. Вот так вот ставим. Вот этот готовый у нас продукт, который должен настояться 8 часов. И после этого можно употреблять, еще раз говорю, по чайной ложечке 3 раза в день за полчаса до еды. Все, он немножечко впитается. Редька отдаст часть себя. Получится просто замечательно. Берите на вооружение. Нельзя тем, у кого язва, гастрит, беременным нежелательно. Ну и у кого болячки есть, те сами знают, кому нельзя острое. То есть редька эта черная, она достаточно острая. То, что вырезали, я обычно не выкидываю. Также перемешал в баночке с медом. И потом можно употреблять. Для того, чтобы у нас ничего не пропало и не терялось. Рекомендую всем изучить этот рецепт. Изучить противопоказания. И кому подходит, применяйте. Будьте здоровы и не болейте. Вот так вот мы закрыли и поставим. Я обычно в холодильник ставлю. Кто-то ставит в темное прохладное место. Ну, кто как хочет. Когда есть сомнения, всегда советуйтесь с врачом. Будьте здоровы.